День добрый всем! Приветствую всех на канале! Сегодня мы разберем и переведем очередную польскую песню. Это будет песня «Там та девчина», «Та девушка» Сильвии Гжешчак. Перша зворотка, первый куплет. Для начала полностью прочтем. «Там та девчина, мешка пары мышли стонд, в той самой голове часом припомина мне. Але мащиле, як умела мало кто, а кеды треба уме глочно мувич не. Чи напевно, чи уж знаш ем?» И переведем по строчке. «Там та девчина, мешка пары мышли стонд». Та девушка живет в пары мыслях отсюда. В той самой голове, в этой самой голове, часом припомина мне. И иногда напоминает меня. Але мощилы, як умела мало кто. Но у нее есть сила, которую имеет, которой обладает мало кто. Мева происходит от глагола мевач. И так же, как глагол меч, переводится иметь, обладать чем-то. А кеды треба уме глочно мувич не. А когда нужно, она умеет громко сказать нет. Чи напевно? Точно, наверняка, вы уверены? Чи уж знаешь ее? Ты уже знаешь ее? Переходим к припеву, рефен, припев. Она не хце быть так сама, як я. Не зна границ и не за межище бач. Не за чимаще, кеды ты бендиш хчал. Она не хце быть така сама, як я. Ктуром з нас хцеш кохач, ктуром з нас? Там та дівчина так мало о ній веш, мащіле би мажич і так заздрощи їй. Переведем. Она не хце быть така сама, як я. Она не хочет быть такой же, как я. Не зна границ, у нее, она не знает границ, то есть у нее нет границ, она не знает границ, и не за межище бач. Глагол замежич переводится как намереваться, собираться. То есть она даже не намеревается, даже не собирается бояться. Она не знает границ и не собирается бояться. Не затримаще, кеда ты бендиш хчал. Она не останется, когда ты будешь хотеть. Она не хце быть така сама, як я. Она не хочет быть такой же, как я. Ктуром з нас хцеш кохач, ктуром з нас? Которую из нас ты хочешь любить? Которую из нас? Там та девчина так мало о ней веш. Та девушка, и ты так мало о ней знаешь. Мащилы бы мажеч, и так заздрощи ей. У нее есть сила, чтобы мечтать, и я так завидую ей. Окей, друга зворотка, второй куплет. Бо влашне таком былом ним пшишедвощ ту. И в голове вчонш еще мам ты леснув. А разом давно юж не дотыкамы гвязд, там том девчином мог и стать еще раз. И переведем. Бо влашне таком былом ним пшишедвощ ту. Ним – это сокращенно от «за ним», «перед тем как». Потому что именно такой я была перед тем, как ты пришел сюда. И в голове «в чон ж еще мам ты леснув». «В чон ж» переводится как «постоянно», «все же». И в голове «все же еще у меня столько снов, ты ли столько?» А разом давно юж не дотыкамы гвязд. А вместе мы давно уже не касаемся звезд. Там том девчина мог стать еще раз. Той девушкой я могу стать еще раз. И вновь идет припев, повторяется. Ссылочку на текст песни, саму песню я оставлю под видео. Послушайте, потанцуйте и спойте вместе с артисткой. До услышания вкрутце.